О, сейчас тут разгорелся камин мой. Вот сколько дров, и это все горит, прелесть. Красота. Вот я считаю, от камина 4 метра сижу. И вот это тепло ощущаю. И то, что вот под стеклом ставите, вы это тепло не ощущаете ни грамма. А тут натурально все, и слышно, как он работает, и все. И как будто в лесу костер разжег. Вот так, если желаете, чтобы у вас стоял такой камин и вот так работал, звоните, сделаем без проблем. Или приеду, переделаю вам камин. Ни у кого у нас в стране нету натуральных каминов, чтобы так работали. Ни у кого, я вам сразу говорю. Ни у кого нет таких каминов. У всех камины дымят или коптят, или что угодно там. От чего и ставят они стекла, чтобы не дымило. О! Раньше цари такие камины делали. У царей только камины были. Они возле этих каминов и спали, и что угодно, потому что грелись от него. Но у них большие камины были. А такого клиента мне не попадается, чтобы большой камин поставить. Все считают, что эти камины натуральные ничего не стоят. Да, ерунда, это камин сделать. Что там его делать? Без проблем сделать. Делайте, пожалуйста, делайте. Запомните, если вам Господь Бог не дал эти вещи делать, не лезьте в эти дела. Никогда. Вот так вот. И вот это будет гореть почти 2,5 часа. Особенно ночью свет выключаешь, и вообще прелесть, как будто как в лесу находишься. Вот так вот. Вот он потом прогорит, все остынет немножко. Я вот закрываю вот этой крышкой, и все, и он чистенький стоит, браво. И красота. Не надо никакое стекло, все равно через стекло оно черное, не то. А вот закрыл оно чистенькое, и все, и прелесть. Вот так вот. Хотите иметь такие камины? Звоните, сделаю. Или приеду, переделаю.